Вероника, для тебя что-то говорит. Вот Вероника, которая здесь сидит, это человек, которого я знаю раньше всех вас. То есть буквально раньше всех вас. Когда мы обе были еще весьма-весьма невелики и жили в Рощино, были соседями по даче. Рощино. Все те же сосны, и между домами заросший ряской лягушачий пруд. Лиловый, звенящий комарами вечерний воздух, все как прежде тут. Все тот же дом с балконом ненадежным, и улицы песчаный поворот. Уже другой, но столь же осторожный, крадется вдоль забора чей-то кот. Все та же лень и чай в простых стаканах, о, дачная посуда без затей. Притушенный жасминовым дурманом печной дымок уютней и теплей. Все то же все, и лишь другие дети мой давний смех поймали словно мяч и потеряли. И нашедший ветер играет с ним и шепчет мне: не плачь.